дорогая редакция и дорогие читатели Вива, мы поздравляем вас с праздником любви, праздником влюбленных. Мы, я желаем вам настоящей большой всеобъемлющей любви, искренней. Берегите друг друга, цените друг друга и дорожите каждой минуточкой, проведенной вместе. Я абсолютно поддерживаю, я также поздравляю всех читателей, всю редакцию, всех жителей нашей замечательной страны с этим великим, красивым, щедрым праздником. Любите друг друга, уважайте друг друга, будьте преданы друг другу. Как мы преданы друг другу, наверное, да? Да. Любовь — это как творчество. Я предан своему творчеству, и я предан своей любви. Поэтому доверяйте друг другу, любите друг друга. И будьте свободны, потому что для меня, например, любовь, в первую очередь, это свобода. Это крылья за спиной, это чувство полета и большого счастья. И люблю тебя. А за спиной это ты меня не любишь? Ты же мои крылья. Я тебя люблю.